Доброго вам воскресного дня, возлюбленные Господи, братья и сестры! Поздравляю вас с наступившим Великим Постом. И первое воскресенье Великого Поста называется «Неделей торжества православной веры». Мы сегодня поговорим, вспомним, почему же именно так называется это воскресенье. У многих людей могут возникнуть недоуменные вопросы, что какое же торжество, когда далеко не каждый человек у нас ходит в храм Божий, когда сейчас мы часто видим возникновение многих различных лжеусещений, ересей, когда в обществе попираются часто элементарные нормы человеческой, не говоря уже про христианскую этику, когда в конце концов в соседней стране ведутся боевые действия. И для того, чтобы понять, в чем же заключается торжество православной веры, что мы сегодня празднуем, необходимо помнить, что дьявол, который вредит православной церкви, который вредит человеку, сбивает его с пути спасения, действует обычно, как вот говорят святые отцы, двумя способами. Первый способ – это внешнее давление, и второй способ – это внутренние раздоры. Как раз таки второй способ многие считают гораздо более опасным. Потому что внешнее гонение, да, конечно, это э, беда, это сложно выдержать это искушение, сложно остаться э, верующим человеком. Это было в первые годы десятилетия советской власти. В принципе, практически все существование Советского Союза, церковь находилась под большим или меньшим давлением и преследованием. Но э, внутреннее э, э, давление, это возникновение ересей, лжеучений, они, может быть, даже еще более вредят души верующего человека. Потому что ереси, расколы, инакомыслие, они смущают человека, сбивают его с истинного пути. Если в первом случае э, очень четко видно, кто твой, так сказать, враг, а кто твой друг, то во втором случае очень часто из-за того, что возникает ереси, неправильное учение о Боге, о Святой Троице, о святых иконах, о учении церкви, учение церкви искажается, человек смущается, сбивается и вредит своей душе. И, к сожалению, мы из двухтысячелетней истории христианства видим, что часто сатана преуспевал вот в этих двух способах смущение и устрашение людей. Церкви часто были как внешнее гонение, преследование, ну и прочистки никогда не переставали возникать, новые расколы и лжеучения. Как говорит святой Марх египетский, так где Дух Святой... Там, как тень, следует гонение и брань. А Господь Иисус Христос еще в Евангелии от Матфея, 24 главе, говорил, берегите, чтобы кто не прелестил вас, ибо последние дни многие придут под именем Моим и скажут ⁇ Я Христос ⁇ и многих прелестят. Как мы прекрасно понимаем, что ведь э, наше богословие... Учение церкви не возникло сразу и вдруг. Оно вырабатывалось, можно сказать, даже столетиями. Господь Иисус Христос совершил дело спасения, не писал Евангелие. Евангелие написали его ученики, апостолы внушении Духа Святаго. Но и в дальнейшем, после земной смерти апостолов, их ученики, епископы, богословы, преподобные старцы, они поясняли и толковали определенные возникающие недоумения церковной и религиозной жизни. В церкви собирались Соборы. Церковь называется Соборная. То есть учение церкви было выработано на этих соборах, было выработано, как необходимо понимать и пояснять те или иные моменты Священного Писания. Допустим, первые века велись ожесточенные, можно сказать, споры о Святой Троице, о том, Бог Иисус Христос является Богом или не является, о том, как понимать единство Бога Отца, Бога Сына, Бога Духа Святаго, как понимать их единосущность, как понимать их ипостась, как понимать то, что Бог Сын предвечно рождается, а Бог Дух Святой предвечно исходит от Бога Отца. И эти споры, они велись на протяжении второго, третьего II, и четвертого веков. Собирались два Вселенских собора, 325 и 381 год, в Никее Константинополе. и Константинополе. Именно на этих соборах был сложен и установлен определен символ православной веры. Молитва верую, которая сейчас поется за каждой божественной литургией. Пятые, шестые века ознаменовались так называемыми христологическими спорами. То есть о Святой Троице более-менее учение было выработано, но возник вопрос о Христе. Как понимать то, что Он является совершенным Богом и совершенным человеком? И возникали споры и ереси. Допустим, в 431 году состоялся Большой собор в Эфесе, против ереси Константинопольского епископа Нестории. Он учил о том, что Христос он является человеком, но никак не Богом. Это был просто человек, в котором обитал Бог. И поэтому нельзя Пресвятую Божию Матери называть Богородицей. И полностью стал вопрос о божественной сущности Иисуса Христа. А через 20 лет возникла другая крайность под названием монофизитство. От слова «одно естество», «одна природа». То есть монофизиты учили о том, что Иисус Христос, Он Бог, и в Нем практически не было ничего человеческое. Лишь только осталась видимость человека. Он полностью своим божеством подавил в себе и поглотил в себе человеческую природу. И на протяжении 5-6 века было выработано учение о том, что Господь Иисус Христос является совершенным Богом и совершенным человеком. И 8-9 века ознаменовались так называемыми иконоборческими спорами. То есть встал вопрос о том, можно ли почитать святой крест и святые образы. Велась очень большая полемика. Часто императоры византийской, византийского государства были иконоборцами, иконы выбрасывали с храмов, то есть история периодически, к сожалению, повторялась. И в 787 году состоялся седьмой Вселенский собор при императрице Ирине, который узаконил иконопочитание. А торжество православной веры, этот праздник был установлен спустя 70 лет после Седьмого Вселенского собора в 842 году, когда по инициативе благочестивой Константинопольской императрицы Феодоры состоялся в Константинополе Большой собор, на котором было окончательно установлено иконопочитание, на котором окончательно было установлено, определено, изложено учение православной церкви, был, был подтвержден авторитет предыдущих семи вселенских соборов и церковь на э, краткий миг э, как бы получила такое вот спокойствие. То есть было выработано церковное вероучение. И благодарность Богу была положена в первое воскресенье Великого Поста совершать молебен. И этот особый молебен совершается и сейчас, каждое первое воскресенье Великого Поста. Молебен, которым мы благодарим Господа Бога. Все то, что Он э, дает силы Церкви выстоять... Среди всех буржи моря. За то, что несмотря на многие соблазны и искушения, ведь и сейчас тоже появляются многие разные вероучения. Сейчас тоже появляются разные движения, которые может быть даже совершенно нам и незнакомые, особенно в наш век, свободы слова, распространение средств массовой информации, когда все сказанное очень легко быстро распространить, изложить и по-разному истолковать. Но тем не менее, мы возносим благодарность Господа Богу и Его Пресвятой Божией Матери, Святым Угодникам Божьим за то, что Господь хранит Свою Церковь, помогает хранить вероучение правильно и правильно славить Бога. Вот отсюда название нашей веры «Православие». Почему, дорогие братья и сестры, в начале Великого Поста церковь еще раз нам напоминает о том, что нам очень важно правильно понимать, знать и излагать православное вероучение. Прославляются святые отцы, участники предыдущих семи вселенских соборов. Проставляются те святые угодники, которые много потрудились для того, чтобы нам пояснить, дояснить и выработать нам выработать учение православной церкви. И мы восклицаем и проставляем многое лето всем благочестивым православным христианам. Будем, дорогие во Христе, братья и сестры, ценить нашу веру изучать ее, помнить о том, что мы являемся православными людьми и стараться знать наше благочестивое, спасительное вероучение. Я вас поздравляю с недели торжества православной веры. Хранила всех, Господь.